Вітаю це програма відзеркалення. Я Юлія Жравльова. Сьогодні говоримо про ринок праці в Україні, зокрема на Харківщині. Наші гості це представники рекрутингової агенції Олена Мостова і Марина Корена. Вітаю вас сьогодні. Ми запрошували на ефір також директора обласного центру зайнятості Володимира Міненка, але він терміново поїхав у відрядження. Тим не менш, нам передали офіційну статистику щодо кількості безробітних на Харківщині. Отже, чисельність громадян, що перебували на обліку в службі зайнятості, збільшилась порівняно із. Аналогічним періодом минулого року на 10,8%, майже 11%. Відсотків. І серед причин такого зростання в обласному центрі зайнятості називають можливість отримання довідки для одержання субсидій на відшкодування оплати житлово-комунальних послуг. Чи це найбільша, найважливіша така причина? Основна? Чому збільшується безробіття зараз в Україні у Харкові? У Харкові? Я думаю, что без... вот, понимаете, у нас сейчас есть некие противоречия. С одной стороны, по данным нашего центра занятости по Харьковской области, у нас сейчас на 5 рабочих мест, на 5 вакансий, приходится более двух кандидатов. То есть получается так, что если вот по их статистике 20 700 вакансий претендуют, на них тысяч кандидатов. То есть, с одной стороны, много рабочих мест, и получается, что люди вакансий больше, чем спроса, чем кандидатов, и напрашивается вывод, откуда тогда безработица, если столько рабочих мест. Да? Но здесь проблема, как бы в чем корень проблемы, в чем вопрос, какие это вакансии и какие условия на этих вакансиях предлагают работодатели нашим кандидатам. На рынке труда. Потому что если взять статистику того же центра занятости, то это, во-первых, какие-то еще вакансии. Это вакансии, которые зарегистрированы работодателем в центре занятости. Обычно это вакансии уровня рабочих, уровня специалистов. И здесь мы видим движение и рост этих вакансий. Кстати, такая же тенденция где-то вот в начале, с начала 2011 года наблюдается и по данным, информационным данным сайта портала HeadHunter. HeadHunter размещает вакансии только уровня топ-менеджмента и редких ключевых специалистов, которых, поиск которых идет только технологиями переманивания. То есть это те специалисты, которые нет, и которых нет своб... на рынке в свободном поиске работы и которых можно только переманить. Там также идет рост количества вакансий. И по данным уже этого уровня вакансий рост их в июне составил на 33% больше, чем в мае и в 4 раза больше чем в июне 2010 года. То есть мы действительно видим рост вакансий на рынке труда и вакансий э, разного уровня предложений и рабочих, и по специалистам, и по э, топовским и ключевым позициям. С чем это связано? Да. Чему возрастает по позиции? Э, с чем это связано? С, наверное, связано это с тем, что все-таки э, бизнес развивается, и без квалифицированных специалистов работать эффективно и продуктивно невозможно предприятиям. А дефицит профессионала, он профессиональных, высококвалифицированных кадров, он у нас как был, так и остался. Понимаете? То есть рынок труда, казалось бы, кандидатов много, но среди них профессионалов мало. Куда поделись от этих профессионалы? Это тоже отдельный вопрос, и мы об этом сегодня проговорим. Дело в том, что мы все хорошо знаем, что в центры занятости поступают вакансии всех работодателей и со всех организаций. Их обязуют. Да, да обязуют их. В центры занятости в течение. 10 Правильно. Дней, да? Но обращаются в центры занятости. И та статистика, которая у них на сегодняшний день есть, она не полная, потому что многие специалисты ищут работу себе сами. Не будучи э, зарегистрированы в центре занятости чему не, не они на не, не, не регистрируются в центре занятости по простой причине они себя очень высоко ценят они знают сколько они стоят на рынке труда в центрах занятости предложить им такие работы с такой оплатой не могут потому что заработная плата тех работодателей которые подаются в центр занятости она не соответствует их запросам высококвалифицированных специалистов. Поэтому они ищут работу сами. Да, и поиск самостоятельный поиск работы. Он может быть как через интернет, скажем, сайты по трудоустройству, так и через рекрутинговые агентства, через кадровые агентства в меньшей степени, но, тем не менее, такой поиск тоже осуществляется. Но это как бы один из каналов самостоятельного поиска работы. Здесь еще очень важно посмотреть, какие у нас отрасли востребованы какие профессии в Харькове э, востребованы и остаются востребованы, или появились как бы новые некие востребованные профессии и что у нас происходит по уровню предлагаемой оплаты труда чтобы э, те вакансии которые предлагаются на рынке были конкурентоспособными здесь уместно поговорить э, потому что у нас многие вакансии уже э, э, как вам сказать европейские вакансии начинают конкурировать с вакансиями нашего украинского внутреннего рынка. Ну кто зараз? И про миграционные потоки мы поговорим как бы дальше, просто что, чтобы сейчас... Ну, кто наибольший затребованный логику. зараз? Значит, я скажу по отраслям сначала, а потом я скажу по профессиям. Какие же отрасли востребованы? IT-технологии, IT то есть информационные технологии, телекоммуникации и связь, производство и аптечный бизнес, то есть фармацевтические компании. В аптечном бизнесе вакансии как на производстве, так и на реализации актуальны. Земледелие, компании агротрейдеры активно ищут региональных представителей, менеджеров по продажам. И сейчас вот э, сезонный тоже, кстати, всплеск рынок труда, он тоже имеет сезонные э, колебания, мы хорошо знаем, что летом, э, скажем, меньше вакансий, с сентября активизируется вот после отпусков, как бы пойдет больший спрос, а у агротрейдеров э, там еще и сезонная. Деятельность, Зас, то есть, сейчас в вот сентябре и... они будут набирать, допустим, те, кто торгует семенным материалом и так далее. То есть, у них сейчас начинается сезон, уже где-то вот с, с октября месяца. Банковская деятельность оживилась. Я посмотрела статистику. В банковская сфера в 2,5 раза увеличила число вакансий, то есть, это говорит о том, что банки уже вышли до, на докризисный период и уже как бы идет рост дальше. Пищевая перерабатывающая промышленность транспортные услуги, FMSG-сегмент, то есть это товары повседневного спроса, это те отрасли, которые всегда востребованы. Производство табачной и алкогольной продукции, крупные производственные структуры, холдинговые компании набирают, энергетика и животноводство. Если посмотреть по, вот я говорю, IT-технологии, вот что происходит, какая динамика, какой рост в этой сфере. Если конец 2009 года и начало 2010... Давал нам соотношение количества вакансий к количеству резюме как 3 к 1 по IT-специалистам то есть на одного IT-специалиста было три предложения по работе. То сейчас их 5. И неважно, это программист, там PHP, C, или верстальщик, или тестировщик, или проект менеджер это соотношение увеличилось, и оно уже один к пяти. Также идет рост э, логистов. Э, если ранее э, на одну вакансию логиста были, было даже меньше э, одного кандидата, то есть сложно было найти, то сейчас это соотношение уже 2,4. Э, если говорить, какие профессии востребованы в Харькове, теперь уже конкретно от отраслей мы переходим на профессии. Э, Харьков – город торговый, и, конечно же, менеджеры по продажам торговые представители, IT-специалисты, причем IT-компании IT -компании уже разбирают их с 3-4 курса, приезжая на ярмарки вакансий в Хире, в Хаи, через центры карьеры и вот как бы уже перспективных талантливых студентов отбирают к себе в компании. Инженеры по телекоммуникациям, по автоматизации производства очень большой спрос на технических специалистов. Инженеры-конструкторы, инженеры-технологи, инженеры-электронщики, наладчики оборудования. Здесь как бы вот таких специалистов, которые бы были в свободном поиске работы, свободные на рынке, их очень мало. То есть это тоже в таких специалистов приходится только переманивать. Технолог по производству и переработке пищевой продукции очень актуальна. Это и семечки, там и производство халвы и так далее. Вот таких специалистов тоже очень мало. Менеджеры по персоналу, то есть это и, допустим, универсальные менеджеры, которые от трудового кадрового учета занимаются до, ну скажем, до HR-стратегии, универсалы в небольших компаниях, до узкоспециализированных HR-менеджеров, допустим, только рекрутинг или только система льгот и бенефитов компании и так далее. То есть там тоже своя градация. А топы. Вот. Топы, среди. да, топовские позиции. Это коммерческие директора, mm -hmm. директора по маркетингу. технические директора э, директора по работе с персоналом и чар директора финансовые директора так, вот, ведь ведь бы, э... послух еще келька рукики тому видовлялась это вы знаете я бы не сказала что отказывались потому что хороший профессионал э, вот из 100 то, этих топовских позиций был всегда в цене и он очень дорого продавался и имел очень высокий уровень заработной платы в крупных компаниях в иностранных компаниях и Вот. Для это этих люди специалистов... нужны только тому, что развивается бизнес, начал снова взрослеть. Но бизнес делают люди. И кадры решают все, и как бы это... Ну, мы помним, когда начали массово освобождать да. людей, люди остались без, без увольняли, работы. увольняли? в первую очередь кого? Тех, кого можно уволить, избавляясь от тех, без которых можно было обойтись. Ну, то есть балласт, да, убирали. Но профессионалы поставляли... Много керамикистов тоже остались без работы, я помню. Убирались технологии менялось производство. Поэтому отказывались от тех специалистов, которые уже не были нужны в этом производстве. И, конечно же, их выбрасывали. Вот, они накапливались на рынке труда. Но они были в своем роде тоже специалисты. Да, Если специалисты. они были в одной отрасли не нужны, они переходили в другую отрасль. То есть ротация тогда кадров шла так или иначе. То есть сегодня мы к новым новых технологий, и нам нужны снова высококвалифицированные Высок. люди. А чи готовы процедавцы платить больше этим квалифицированным специалистам? Готовы. Причем есть такой очень большой разрыв. Ну, это вообще характерно для украинского бизнеса. У нас очень большой разрыв между топовской руководящей позицией и теми специалистами мы называем первая линия, да, это, а есть вторая линия, это специалисты в подчинении в его подразделении. И если в Европе в европейском как бы вот стандарте это где-то 20 процентов в заработной плате разрыв, у нас этот разрыв может быть в разы. То есть топ может получать 15-30 тысяч гривен, и при этом его подчиненный в его департаменте может получать там две-две с половиной тысячи.